океан до площади жабры, от ветра в шрамах и морщах, и гуляют разные завры в розовеющих плащах. Среди них прямоходящих, теплокровных, восходящих на высоты эволюционных пирамид, может, был разумный ящер, интеллектуальный вид, чудо-чудище на вид. Это с нашей точки зрения. А с точки зрения его очень даже ничего. И сочинял стихотворения, и вдохновение дух захватывало, томило ум, и сердце жгло. Все вечности жерло захавало, пожрало вечности жерло.